Всем привет, ребята, я Хантер, ну и, видео по Shadow Fight. Новый босс, Волчий Ветер, появился. Я вот сыграл, сейчас один раз на Фунгуса сходил и раздобыл, 4 вот таких вот ключа. Можем начинать, в принципе. Если мы сможем пройти один уровень боевого пропуска, мне дадут, ну, как это называть? Ну, нагрудник этот. А он очень классный. Поэтому он мне нужен, поэтому надо сосредоточиться и сыграть хорошо. Почему без ударов ногами? Это вообще максимально неудобно играть. Я уже привык бить ногами. Так, отбили магию. Первый раунд, конечно, проиграли. 62 хп снесли. Плохо, конечно, но ладно. Кто у меня в команде? Ну, в принципе, более или менее нормальные ребята в моей команде. Я вот даже не знаю, с тяжелую кусаригаму взять или что-то другое. Может, какое-то другое оружие против него. Кстати, может, серпы взять? Давайте попробуем взять против него серпы. Если серпы не помогут, то у меня есть запасной вариант. Это острые тонфы. Все, заходим. В этот раз надо урона 200. Блин, я забыл, что у меня сфера есть. Я забыл, что у меня есть сферы. Блин. Ну, урона 200 снесли мы ему. 200 урона. Мы неплохо идем, кстати. Мы можем его выиграть, кстати. Но серпы мне не понравились. Все-таки лучше взять тонфы. Если тонфы даже не сработают, то тогда можно взять это оружие будет. Кстати, давайте уже прямо сейчас возьмем. Чувствуется оружие хорошее. Сейчас надо снести хорошо, а еще у меня есть средняя сфера, и мне тоже надо будет побить его. Но пока что у меня много маленьких сфер, поэтому нормально. Блин, как же меня бесит этот удар его. Дурацкий. Ну, меня сейчас убьет. Какая же крыса драная. Все, играем. Все, хана ему. Хана тебе. Просто сдавайся. Ему сейчас будет хана. Я ж попал. Короче, берем средняя сфера. И просто сейчас мы его вынесем. Короче, посмотрела я эту рекламу. Плохая ситуация, короче. Мы можем сейчас проиграть.
На. Пофиг. Хаботика. Магию надо использовать. Не успел. Сколько снес? Сюда. Короче, зайду. Насколько я хорошо увидел, там было добивание. Поэтому мы все-таки смогли его пройти. Надо только это проверить. Сохранилось ли все? Ну, наконец! Все, продолжаем. Хана тебе. Засранец. Сейчас сдохнешь ты. Это тварь! Сейчас я убью его. Я убью эту мразь. Хана тебе. Пошел в ананас! Просто сюда! Читаем. Все, наконец-то я сделал это видео. Все. С вами была Масамхатра, и я ухожу с Ютуба. Да.